Всем огромный привет! Меня зовут Алена, и сегодня мы с вами будем делать букет в чашке. В прошлом видео я вам уже об этом говорила, мы сделали с вами маленькие цветочки. Кстати, по всем цветам, что я буду использовать в этом букетике, все видео будут в описании и также вот тут в подсказках. Так что обращайте на это внимание, переходите по ссылкам и смотрите. И вот у меня получился вот такой маленький кругленький букетик. Ну а также вы часто спрашиваете, как подобрать цветовую гамму для своего букета. Не обязательно быть каким-то профессионалом, не обязательно сидеть и изучать цветовые сочетания, потому что иногда несовместимое между собой смотрится намного красивее, чем вы будете совмещать именно те цвета, которые, так сказать, правильны в сочетании. Когда я училась на модельера-конструктора, у нас были специальные палитры, мы совмещали свои коллекции, свои рисунки именно по правилам, но, знаете, в один прекрасный момент ты понимаешь, что нужно от этого уходить, иначе ты в это зароешься, и твои работы будут такие же, как все. Поэтому старайтесь совмещать именно ту цветовую гамму, которая нравится вам. Иначе ваши букеты будут похожи на все остальные. Поэтому не бойтесь экспериментировать и совмещать между собой несовместимые оттенки и цвета. Ну а теперь давайте приступать, и также обязательно досмотрите видео до конца. Ну и самый важный в этой композиции, в этом букетике является чашка. Выбирайте чашку более простую по форме и более нейтральных цветов, так сказать. Не берите очень пеструю, яркую. Если вы собираетесь тоже делать букет с разных цветов, с разных оттенков. Если же вы хотите яркую кружку с яркими рисунками, то делайте букет одного цвета, потому что будет слишком наляписто и выглядеть в итоге будет некрасиво. У меня большая чашка, диаметром она у меня 10,5-11 сантиметров и высотой 8 сантиметров. Цвет у меня такой интересный, какой-то серо-голубой. Внутри я буду заполнять пенопластом, я вырезала его по форме и обклеила гофрированной бумагой. Внутри можете заполнять чем хотите. Пенополистирол, пена или же флористический оазис. А теперь к цветам. Буду использовать вот такие розочки, у меня их 2 штучки. Я их когда-то уже давно делала, никак не знала, куда их применить. Также такие ягодки, тоже похожего цвета на саму чашку. Маленькие розочки, которые мы с вами делали в прошлом видео. Самые обычные простые листья, склеила листик и скрутила их по 3 штучки. Можно скручивать, можно нет, можно делать совершенно любую зелень. Такие вот маленькие ранункулусы делаются аналогично большим. Просто вы делаете совсем чуть-чуть листьев, точнее лепестков. Искусственные ягодки я тоже их разделила на части и поприкручивала на проволоку. Листья в разборе по одному, по 2, они тоже всегда нужны и всегда дополняют нашу композицию. Теперь начинаем вставлять цветы. Да, я не сказала, что я кусочек пенопласта приклеила к чашке на термоклей, но скажу, что это ненадолго. Стекло не держит термоклей, и со временем оно отваливается. Поэтому я приклеила только для того, чтобы мне было удобно с ним работать. Впоследствии, когда наши цветы выгорят весь цвет, поменяют внешний вид, а это год-два ваш букет простоит, я думаю, 2 это максимум, так как цветы на солнце выгорают и меняют цвет. И по окончанию этого срока службы вашего букетика можно будет достать все из чашки и использовать саму чашку по назначению. Некоторые цветы я буду вклеивать в пенопласт, некоторые просто вставлять. Так как я делаю свои букеты без конфет, они у меня легкие и цветы не нуждаются в дополнительном креплении. Единственное, я приклеиваю именно большие цветы или какие-то маленькие лепесточки, маленькие цветочки, ягодки, которые у меня слишком тонкая проволоки и они вываливают. А так каждый элемент я не приклеиваю. Вставила я сначала большие цветы, потом вставляю поменьше, поменьше и самые маленькие. А для того, чтобы было намного удобнее работать, сначала я деревянной шпажкой делаю дырочку, потом вставляю туда сами цветочки. И вот таким способом заполняю всю чашку. У меня на данный момент не хватило некоторых цветов, поэтому потом я еще буду их доделывать. Пока вставляю все, что есть в наличии. В
работе я всегда себе помогаю маленькими плоскогубцами, потому что долезть пальцами не всегда удобно, а плоскогубцы очень хорошо выручают в этом случае. И все свои цветы я всегда делаю на проволоке, потому что ее удобно выгибать. Использую совершенно любую проволоку, и после окончания своей работы можно подвигать цветочки, а на деревянных шпажках это неудобно. Также я решила сделать вот такие маленькие, что-то наподобие бутонов, что ли. Использовала ту же самую бумагу, что и для розочек. И супер-мега простым способом делаем бутон. Вырезаем квадрат 2,5 на 2,5 см, скругляем края, растягиваем посередине и закручиваем один край. После чего наносим клей, берем проволоку, все приклеиваем, скручиваем и зажимаем снизу. Вот одна сторона лепестка должна торчать, уже что-то похожее на бутон. Делаем чашелистик. Делаю все на глаз. Так, мне кажется, делать удобнее, чем замерять каждую детальку по отдельности. Приклеиваем. И если ваши цветы будут сбоку где-то видны, ножки ваших цветочков, то лучше их затейпировать. Я это делать не буду, потому что в моей композиции все цветочки будут находиться внутри, и снаружи ни одной веточки, ни одного стебелечка видно не будет. И вот так интересно они смотрятся в работе, сразу кажется, что мы подобавляли много маленьких бутонов. А так как я делаю композицию в чашке, чашка сама по размеру небольшая, мне хотелось добавить ее много маленьких цветов. Также я добавляю в композицию и листья, растягиваю их и вклеиваю вовнутрь. Так как они у меня не достают до самого низа моего пенопласта, их вставить туда невозможно, наношу капельку клея и приклеиваю.
И вот таким способом я добавляю все остальные цветочки, листики, ягодки, все, что у меня есть. И еще я тут немножко поэкспериментировала, и мне захотелось сделать розу немножко в таком ретро-стиле, тем самым сделать ее, как будто бы она уже сухая, высушенная, короче, застаренная роза. Я могу это назвать вот так, самыми простыми словами. И давайте с вами наберем 2000 лайков, и я буду знать, нужно вам такое видео или нет. Потому что от вас мне хочется видеть обратные реакции и понимать, интересно ли мои видео, хочется ли видеть что-то на моем канале и понимать, что мне снимать, а что снимать не стоит. Потому что некоторые видео набирают мало просмотров, следовательно, понимаю, что это не совсем интересно. Поэтому ставьте снизу лайк, если вы хотите видео именно с этой розой, и я обязательно сниму для вас мастер-класс. И самое важное, мне всегда не хватает в букетах белого цвета. Перебарщивать с большими цветами не хочется, хочется какой-то мелочи, маленьких ягодок и всяких разных элементов. Поэтому я люблю использовать гипсофилу. Использую как в высушенном варианте, также и в свежем. Купила я веточку в цветочном магазине, разделяю ее на части и вклеиваю вовнутрь. После высыхания с ней ничего не случится. Если вы не будете дергать свои цветочки, то они даже не осыпятся. И по итогу вот так смотрится вся моя работа. Когда я смотрю на его сверху, мне чем-то напоминает свадебный букет, и, наверное, за счет именно гипсофилы. Ну и вот, я рассказала вам, как сделать такой букет. Делается он, не скажу, что долго, но в итоге выглядит красиво. Ну а если ты не подписан на мой канал, подписывайся, нажимай на колокольчик, чтобы не пропускать следующие видео. И до новых встреч. Пока-пока!